яку вирішили так спонтанно сьогодні провести після подій вчора і позавчора в нашому місті, коли е, е, велику кількість молодих людей е, затримували прямо на вулицях, без пояснення причин, і, і, і доставляли на збірний пункт, де їх оформлювали для призову. І спрямовували до військових частин. На наш погляд, ця практика є незаконною, так як це робилося в Харкові саме. І ми хочемо сьогодні розібратися під час цієї прес-конференції, як це було і в чому саме і полягають ознаки незаконних дій. У нас почне Яна Смілянська, яка була найбільше в ці всі події. включено так было. Спасибо. Значит, вчера в 7 часов вечера мне на телефон позвонила женщина, абсолютно рыдающим истерическим голосом начала рассказывать о том, что ее ребенка люди в гражданском забрали практически с экзамена. Как бы ребенок приехал сдавать ЗНО, сами они из Алчевска, Луганская область. То есть он приехал для того, чтобы сдать ЗНО и поступать в один из харьковских вузов. Во время экзамена зашли люди в гражданском, забрали его без объяснений, без разъяснений и просто куда-то увидели. Мама начала бегать и выяснять, как бы, что, это, что произошло и куда увели ее ребенка. В течение дня выяснить не удалось, потому что как бы, с ней на связь никто не выходил. Она переночевала на вокзале, на ЖД, там, в каких-то непонятных условиях. Да это было позавчера, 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 позавчера. позавчера. Вчера, вчера, вечер, да, вчера, да, вчера, вчера утром она уже звонила. Мы с ним вместе начинаем пытаться выяснить, где находится ребенок. Отбегав весь город, там, от всех отделений милиции до военкоматов и областного, и всех районных, выясняю, что сын находится на сборном пункте по улице Котлова, 205 там нам никаких объяснений не давали, как бы мы попросили встречи либо с военкомом, либо с человеком, который может дать разумные, адекватные пояснения того, что произошло. Никто так ничего и не сказал. Когда мы уже приехали на адресу Котлова 205, как бы выяснилось, что Мамочка, которая обратилась утром, это не единичный случай. Как бы на, на тот момент там находилось уже человек 20 родителей, которые рыдали и пытались требовать у руководства объяснений, почему детей забрали. Причем забирали совершенно непонятным, нечеловеческим образом. Либо в метро просто ребенок садился в вагон, его забрали либо покупал ЖД-билет, ЖД его забирали и уводили куда-то, при этом как бы, э, родителям ничего на, на связь с родителями не выходили, ничего не поясняли, где дети, куда их везут и так далее. По одной из групп вот, родителей выяснили, что э, 20 человек ночью уже увезли как бы, в военную часть. То есть как бы процедура э, от забирания ребенка там откуда-то до определения его военную часть занимает там, максимум 8-10 часов. Как бы, да, там уже находясь на котлова, пришлось вызвать наших юристов вот, для того, чтобы э, выяснить и понять, насколько это все было правомерно и законно со стороны нашего государства. Вот дальше Наташа. Думаю, Лех. Да. Лех. да, у нас есть определенная процедура. Есть. Адвокат Олег Максименко. Да. В статье 19 Конституции четко сказано, что все должны должностные лица действовать на основании закона в Конституции Украины. И есть определенная процедура, которая указана в законах Украины. В данном случае мы видим, что первое, лица незаконно лишали свободы, незаконно удерживали, не давали воспользоваться правовой помощью адвоката, так как адвокаты не были допущены на основании того, что им кто-то якобы приказал все которые лица, которые выходили, говорили, что нам приказали вышестоящие, но однако отказывались на, на, отказывать их в фамилии и имена. То есть у нас российская конституция, то если у них режимное э, помещение, режимный объект, то это как бы никого не интересует. Исполняйте конституцию и статью 19 конституции. И мы берем другой правовой аспект. Я старшина линейного состава. заставы. То есть во время того, как я служил, я даже не успел испугаться, когда с пустого автомата э, спухла э, доска от пули. Потом я не успел испугаться, когда не хватило 20 как мне сказали, ну, 10 сантиметров или 20 провода, для того, чтобы я вторые 220 зажал все во рту, или ну, 380 там было, и когда под лошадью упал. Но э, я как бы не особо был печалился, потому что мне дали провести перед призывом ночь с любимой девушкой. Я видел своих родных, я ел хорошую еду. Ну а кто дал и кто по какому праву лишил ребят, чем с этого, морали. Э, потому что армия есть армия. Дай Бог, чтобы они все вернулись здоровыми, но я просто рассказал, сколько раз, я мог бы быть уже не с вами. Не считая того, что коллега или что-либо еще. Все. И, и статьи 19 Конституции Украины, статьи 6, вполне хватает, чтобы это все охарактеризовать. Режимный объект или еще какой-то объект, ну, если кто-то не умеет организовать работу согласно Конституции Украины, он там не должен находиться. Я считаю, что вообще э, начальник э, областного военкомата, то есть начальник гарнизона, который организовал, они не должны быть на своих местах. Пускай там работают люди, которые умеют организовывать работу, которые умеют отвечать за свои поступки. И если мы не увидим, что будут привлечены к ответственности те младшие незастоящие, которые не допускали, мотивируя тем, что нет приказа, а в Конституции указано, что никто не должен исполнять преступные приказы. И если написано, что нельзя допускать без согласия командира, но по конституции обязаны. То есть эти те тоже нижестоящие не должны нести ответственность. Пока мы этого не видим, порядка не будет. В то же время должны нести ответственность милиционеры, которым кто-то отдал приказ, которые хватали людей. Потому что они тоже, согласно конституции, не должны выполнять Приказы, которые не противоречат закону, то есть не надо никаких, они будут говорить мотивировать, что у нас вот есть закон, у нас есть норматив на у нас есть Конституция, она превыше всего, все остальное ниже нее, все и свобода человека превыше всего. Спасибо. Зласка, Наталья Охотникова, юрист КПРФ. Коротко касательно сложившейся ситуации. Действительно, к нам обратились несколько заявителей, родителей детей, которые несмотря на то, что им уже есть 18 лет, для них они все равно прежде всего дети, относительно того, что был нарушен грубым образом порядок призыва на военную службу. Никто не говорит, никто из родителей, никто из призывников не говорит о том, что они уклоняются от военной службы, что они не хотят служить и так далее. Прежде всего, как было действительно сказано моим коллегам, что есть определенный порядок. Законом прописан определенный порядок. У военных есть свои законы, у военных обязанности и военной службе. У них есть четкий порядок, как они должны, как оглашается призыв, какими законами, что есть указ президента, на который ссылается многоуважаемый заместитель военкома вчера, у которого брали интервью, он говорит, что есть указ президента, поэтому все обязаны, все должны прийти, и так далее, и так далее. Но никто из наших клиентов, людей, которые к нам обратились, не указывал на то, что они уклонялись каким-либо образом от повесток. К сожалению, ни им, ни, собственно, призывникам, ни адвокату, который пытался на протяжении 7 часов попасть на якобы режимный объект, в чем было нарушено собственно его право на защиту скажем так, адвокатская деятельность никем не было предоставлено адекватных объяснений. То есть мы видим здесь нарушение порядка, нарушение процедуры. Мы, к сожалению, усматриваем в этом. Надеемся, что это совпадение, скажем так. Но для нашего харьковского региона мы все прекрасно понимаем, что ситуация у нас остается напряженная и раскачивать лишний раз эту ситуацию и э, не входить в положение этих родителей и просто элементарно нарушать их права, прописанные законодательством и специальным положением. Существует специальное положение о собственной работе вот этих вот областных сборочных пунктов, о порядке проведения призыва граждан Украины на срочную службу. И там четко написано, обязанность военкоматов районных сначала, в случае даже если такие лица явились, либо их привели приводом, но привели приводом только после того, как есть документы о том, что они уклонились от э, вручения повестки либо они получили повестку, но не явились в обозначенное время, в обозначенное место в военкомат. Нарушены. Если мы сейчас начнем перечислять, какие положения нарушены, наша пресс-конференция затянется просто до глубокого вечера. Поэтому есть право а быть уведомленным, б принести, получить повестку, явиться соответственно в военкомат и так далее. Есть процедура и она, к сожалению, нарушена. И в частности, как самих призывников, так и их родителей на то, что это все официально и торжественно должно было проводиться, их провожание, скажем так, в армию с участием лиц, представителей государственной администрации, либо горсовета с участием родителей и так далее. Это все есть в нормативных актах, к сожалению, которые наши уважаемые сортировочные пункты, так называемые, то ли не читали, то ли немного забыли за время службы о том, как должна проводиться правильно эта процедура. То есть это есть дискредитация полностью была вчера проведена. Я не знаю, под чьим руководством, но еще дискредитация действующей власти и полностью политики руководства и области, и всего, то есть строилось, что у нас право государства, что мы входим в Европейский Союз. И вот на лицо, к примеру, полностью полнейшая дискредитация, в том числе со стороны э, э, руководителей милиции районных, и, которые э, должны были провести инструктаж э, работника милиции, которые направлялись с военкоматом, и сказать, что возможно забирать только человека только в том случае, если работник военкомата предъявит вам такие-то такие то документы с росписью или что-либо еще. Таких документов они предъявлялись, проходит тут и все. И самый главный нюанс, я вам хочу, то есть тут полностью столько денег заработать или уже, а рассказываю, каким образом зарабатывается То есть э, мы не знаем, сколько человек вообще фактически пересек, пересекли линию вообще, сколько там находится. И сколько вообще было посажено в автобус и отправлено туда, и сколько отпущено. А просто так кто-то будет отпускать кого-то. Я думаю, у нас, э, когда мы увидели, на какой машине выезжал э, оттуда работник военкомата. Ну, Олег, э, это мы не знаем. Что за деньги, это все только припущения. Я тепер також хочу це прокоментувати. Ну, все ж таки, я думаю, що ми маємо визначити, які саме порушення конкретні були зроблені. Значить, Перше, що я хочу сказати, що е, багато розмов про те, чи законно те, що повістки е, можуть вручити за місцем роботи, за місцем навчання там, ну і так далі. Так, законно. Пункт 64 цього положення каже, що повічення громадян про призов. Та їх прибуття на позовні дільниці відбувається за наказами райвійськкоматів і повістками, які вручаються призовникам через ЖЕКи, через домовласників, органи все міські ради, там, де немає цих комісаріатів, через. Підприємство, установи, організації і навчальні заклади незалежно від підпорядкування і форми власності. Тобто, те, що воєнком прийшов на сесію міськради і вручив депутатам міськради повістки, це було законно. І коли повістки вручають за місцем роботи чи навчання, це також законно. Але повістка має бути вручена під розпис на, на корінці повістці. Ця людина має розписатися і цей корінець доставляється військ в райвійськомат. Оце є перший етап цієї процедури законної. Далі, оскільки в повісті зазначено місце і час прибуття, от якщо не з'являється, тільки в цьому випадку можуть військомат може звернутися до, до органів внутрішніх справ. Які е, е, зобов'язані провести розшук, затримання і доставку до рейд тих, хто ухилився від, е, вважається саме так, що той, хто отримав повістку, розписався, не прийшов без поважної причини, не пояснив, чому він не прийшов. Це ухилення від Прозову. В цьому випадку міліція може розшукувати і затримувати тільки в цьому випадку. Тобто порушення полягало в тому, що цим людям, яких затримали от на вулиці, в метро на вокзалі і так далі, а таких людей, як я зрозумів за два дні, було ну, до двох сотень. Точно я сказати не можу, але за різними джерелами я намагався з'ясувати, хто каже більше ста, хто каже біля двохсот, але йдеться про такі цифри. І цих людей отак от затримали, привезли, і повістки вже вручали на зборному пункті. что є порушенням цього положення, скільки це має йти через раз військомати. Тут, подрібно, тут под, детально все описано, що в раз військоматах складають мені списки, передаются в збірний пункт, за цими списком люди приходять, там ще раз з'ясовують їх стан здоров'я, якщо вони мають відсрочку від призову, там, ну і так далее. Тобто, і ще навіть є норма, що більше двох-трьох діб Тримати на зборному пункті тих, хто призивається в армію, не можна без, без підстав належних. І це положення, воно регламентує і порядок зустрічі цих людей з батьками, і проводи навіть тут є. Нічого цього в нас не відбувалося. В нас було фактично от те, що, те, що відбувалося, можна, можна, на мій погляд. Кваліфікувати як викрадення людини, як кримінальний злочин. От саме так. Значить, е Я про це дізнався. Я був в Києві, якраз вчора виїжджав в Харків, мені позвонили вже ввечері наші працівники, які були біля зборного пункту, де була зрозуміла ситуація. Е частину тих, хто, тих, кого вже так, спіймали. Вже їх оформили і направили до військової частини, а частину ні. Мав приїхати автобус їх забрати і вести. І люди, які там зібралися, батьки, вони говорили, що вони не, не проти того, щоб їхні діти служили в армії, а вони проти такої форми призову, коли не дають абсолютно не зібратися, ні. Нормально притимуть комісію, там, і так далі. Ну і деякі батьки вважали, що треба не пускати той автобус, бо, бо якщо це, це незаконні дії, то вони будуть їм чинити опір. Тобто були різні думки, там було доволі багато міліції. І я, коли про це дізнався, я почав дзвонити, з'ясовувати, уточнювати від своїх. Працівників, які там були, їх було троє, чи навіть четверо там, почав з'ясовувати, що до чого, і вирішив просто позвонити напряму Міністру внутрішніх справ і спитати його, чи знає він, що, і, і, чого підлеглі такі речі роблять. Дозвонився. Вже була 22-го година. Виявилося, що він не знав. Він, першого його реакція була Мечня. Я кажу, як мечняк, коли от зараз біля збірного пункту. Приблизно 20 е, працівників міліції і десь 30-40 батьків, і, і напружена ситуація і, і так далі. Ну, е, Він одразу сказав, що це незаконно, е, і сказав, що він буде телефонувати зараз губернатору і начальнику е, обласного управління генералу Дмитрієву. За три хвилини мені позвонив Дмитрієв і... і і розповів, що він отримав наказ припинити цю практику, щоб його запевняли, що це законно, а тепер він розуміє, що це незаконно. Ну, коротше кажучи, сказав, що сьогоднішнього дня в Харкові такого більше не буде. Ну, те, що я почув вчора, 22.30, те я вам зараз розповів. Взагалі, ця ситуація явно ненормальною, коли для того, щоб припинити незаконні дії працівників міліції, треба дзвонити до міністра. Добре, що це мені сказали, добре, що я можу позвонити, але це ну, доволі рідко буває, щоб вчасно знати про всі такі порушення. І взагалі це не метод телефонувати першій особі, щоб вона особисто э, розрулювала ці проблеми, як у нас кажуть. Ну от э, те, що можна сказати з цього приводу. Тепер ваші запитання. Будь ласка. Я правильно розумію, що річ йде іменно о тих, кого призивають на срочну службу. Или да. это... Да. Или мобилизированы. Мобилизированные тоже там были. Ну, это и мобилизация. То есть можно говорить о том, что такие нарушения имеют э, место и в ходе призыва на срочную службу, и в ходе мобилизации. Прошу прощения, а если можно, я отвечу э, на вопросы родителей. И нас, и кого только угодно, никакого ответа не было дано. Даже мы пытались узнать правовой статус лиц, которые находятся за забором, которые не могут подойти и пообщаться. Поэтому, но по возрасту, в основном от 20 до 27, то есть мы сделали вывод, что все-таки речь идет о призывниках. Нет, ну послушай, было две делегации, которых я видела, как минимум две, которых приводили также люди в военной форме, которые ну, сами, те, кто шли с вещами, как бы мужчины, они говорили о том, что их точно так же вылавливали <связывание> по улицам. Ну, в общем, практика Я это ненормальная. Не Должны принести... Не те, кто мобилизируется, подобное Ну так, а какое это имеет значение? Призыв на, на срочную службу или мобилизацию? Должна быть повестка, дожь, человек должен расписаться. Есть процедура, описанная только в этом законе. Должен в любом месте процедуры нет. Процедуру надо выполнять. Я вы Просто я должны сказать, понимаю. в каком случае нарушается процедура. В случае призыва или в случае... И в том, и в другом. Спасибо. И второй вопрос у меня по поводу обращения. Э, обращались ли вы э, в связи с тем, что, с вашей точки зрения, это можно квалифицировать как преступление, обращались ли вы в прокуратуру или в милицию, чтобы были открыты сотрудничества?